Ебать, почему я Чихару? Мы чё телами поменялись? Надо быстрее найти Чихару, пока она не вытворила что-нибудь. Я не поняла, ты чё решила моей копиркой стать? Какой копиркой? Я сегодня проснулась с твоей внешностью, но почему ты не стала мной? Слушай, раз так получилось, то может отучишься за меня денек, только не твори хрень, как обычно прошу. Про какую хрень ты говоришь? Я всегда спокойна. Опа, Gangnam Style. Ну, почти. Всем привет, на связи Дарья. Или Чихару. Да ладно поху, сегодня у нас 24 часа глазами Чихару, потому что мои глаза выпали после этого комментария. Надеюсь, вам понравится это увлекательное видео, которое я делала с большим энтузиазмом. Начинаем. Нам нужно будет вести себя как прилежная ученица, которой у нас является Чихару. Сидеть мы будем сегодня на ее месте, пока она дома смотрит аниме и кушает чипсы. Каждый раз удивляюсь, какая же в этой игре гениальная физика. Но вообще сидеть всю перемену скучно, поэтому мы пойдем забирать еду у ложков. Этот чел вечно смотрит на Чихару, он меня бесит. Она его отшить не может из-за своей стеснительности, поэтому я ей как лучшая подруга помогу с этим. Пошли со мной, гидроцефал. Ну ты идешь, там нет. Пока. Нормальный мы ему такой хэппи-хаус устроили. Даже ей смешно с моих шуток, а вам нет. Мы идем булить людей. Я всегда спокойна. Вот ты мне в прошлый раз списать не дала, получи амеба. Поплачь, сходи. Анет урок, придется на нем сидеть, ведь сегодня мы не Дарья, которая приходит в школу только в столовку. А хули так скучно-то? Опа, сейчас будет весело. Ладно, потом я кое-что придумала. Ура, поздравьте меня, я просидела урок, не вытворив никакой хуйни. Короче, та приблуда к парте присосалась, поэтому мы берем эту. Пока положим сюда, надеюсь, ее не спиздят хулиганы. Сейчас будет весело. Проверяем, вроде не пройдут, тут же прыгать кроме меня никто не умеет, все инвалиды. Сейчас эти гении придут и будет им. Да блядь, хули вы тут заходите, входов больше нет что ли? Ура, спустя 1000 попыток. Дура, ты зачем школу сожгла? Ты знаешь, что мне теперь будет из-за тебя? Я случайно так получилось. Я тебе сейчас покажу Помогите, случайно. пожалуйста. Иди сюда.